Почему маленький ребенок кашляет при насморке? Слизь, стекая по задней стенке глотки, раздражает ее и вызывает рефлекторно кашель. Как помочь ребенку в этой ситуации? По мере накопления слизи промываем нос и удаляем эту слизь с соплеотсосом. То помещение, в котором находится ребенок, необходимо проветривать и увлажнять там воздух. И когда ребенок спит, чтобы слизь в носоглотке не скапливалась, лежать ребенок должен под углом примерно 30 градусов. С вами был Мишаня Бычков.